Пишете ви в прямому ефірі. Угу. Все, ми в прямому ефірі. Вітаю всіх. Зараз будемо записувати. Так, трошки йде з затримкою. Це мій перший прямий ефір, тому ви сильно мене не лайте. Вітаю наші любі глядачі, мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я дякую всім, хто нас дивиться. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Можете залишати свої коментарі в чаті. Сьогодні з нами наша улюблена таролога Олена Бюн. Я вас вітаю. Вітаю. Що ж, поки в нас ще немає нікого з глядачів, але я думаю, ми з вами почнемо розглядати. Наші питання е, найперше це одна із найжаш... найжахливіших подій за всю війну, це обстріл лікарні Ахмадит 8 липня. Мабуть, це найгірший понеділок за останні за останній час для всіх українців. І в мене таке виникло питання, чи дійсно росіяни цілили саме в лікарню, чи це була їхня кінцева точка? Ну, давайте так, они не один раз в нее целились, если по большому счету. Mm -hmm. Не один раз. Вот на этот раз это действительно была конечная точка. То, что касается прилета ракеты. Ну да. Смотрите, целенаправленно, да. Видите, я говорила, что они продолжительное время целились туда, срабатывала защита, угу. к сожалению, да, к сожалению, да, целенаправленно, видите, туда, еще куда-то целенаправленно. И еще там одна лекарня постраждала, то есть они прям хотели в лекарню. Конкретно, да. Це жах. Зеленський сказав, що це був сигнал Путіна до світу напередодні саміту НАТО. Чи дійсно це так? Він хотів показати свою силу цим. я я в на Тоді не знала, що це саммит НАТО. Да, и... какая-то организация mm -hmm. то что касается должно быть и, и понимаете это здесь еще сигнал э, миру от дьявола от кремлевских э, то что но ну, не идут на их условия mm -hmm. не хотят подвесить украина не хочет подвесить войну именно подвесить а не остановить как они пытаются, все, что касается, связанное с территориями, и все, что касается с другими вопросами. Да, это демонстрация силы, однозначно. И это, к сожалению, еще не конец. Еще будут такие обстрелы? НАТО ожидает диверсий, черговых российских диверсий, массованных ударов. Можем мы вам подивиться, чи будут? Ну давайте чи... смотрите, ведь э, как интересно получилось. Только Орбан, повстречавшись э, с, э, с Путиным, с... С, с фигурой Путина, дал интервью mm -hmm. изданию Билд, mm -hmm. что там несколько недель предстоящих будут очень да, такими э, жесткими mm -hmm. и на тебе, да, и сразу же вот тебе результат. То есть это повязано. Мы можем еще посмотреть, чи что повязана была поездка Орбана до Путина? Орбан как на ковер туда. Орбан угу. там получил посты и потому что то, что надо было выдавить с Украины, не получилось. Ну да, Ни методом шантажа, ни методами угроз. Украина не пошла на те предложения Кремля. Угу. Угу. Ну, видите, таким образом, они сейчас, еще раз, они агрессивно настроены не только по отношению к Украине. К Украине, потому что идет полномасштабная война, да, Украину, к сожалению, обстреливают. Но здесь надо ждать еще каких-то диверсий по миру. Угу. Здесь э, Орбан э, упустил, он сказал про Украину, да, война в Украине, но... Здесь ще йде момент юристичної діяльності в отношенні міра і определених справ Угу. Так, ми з вами дивилися, що будуть ще у нас диверсії по Європі, що в Європі все ж таки готуватися до чогось. Будуть і виказали заводи якісь оборонні, страждати, щось таке буде, угу. так? Ще залишається ця небезпека. А чи є ще небезпека лікарням України? Ну да, агрессивно настроены, хитрые подлые действия. Больницы, детские больницы, какие-то детские учреждения. Там у меня выпадала вот дома, также остаются в опасности, да. Идет. Тут еще у меня по раскладу было, то, что... Но в ближайшее время они готовят какие-то очень негативные действия. Очень. Э, опять же, это связано и с Украиной, и с миром. Э, в связи с тем, что там происходит у них внутри. Э, в том числе как бы переключить внимание и продемонстрировать свою силу. <толкнул> ну, это не сила, это просто безумие. Еще гирше, не было в ну давайте так здесь есть как-то выбора то что они планируют что-то очень хорошее да да то что мы перечислили да угу. но будем надеяться на защиту здесь еще не забывайте что здесь еще идет опасность хитрая, подлая опасность, не только опасность воздуха, но здесь идет опасность террористической деятельности где-то как-то внутри Украины. Угу. То, что касается торговых центров и скопления большого количества народов, да, и все, что связано с перемещением, с передвижением. То есть это будет какие-то Sure. Да, могут, да, здесь это они уже планируют это давно. Давайте с того начнем, что наши спецслужбы уже об этом сообщали. То есть и были опубликованы, что там нашли взрывчатку, да, mm -hmm. там предотвратили. То есть здесь брошены все меры безопасности к этому. Будем надеяться на лучшее но. Мы тоже должны быть бдительными и внимательными. Наблю... Обращають внимание на якісь пакети, сумки. Помните як в початку угу, війни? Угу. Залишені предмети різні. Угу. М -м Чи змусить цей удар а, світ якось надати якусь більшу допомогу нам? Чи якось вони стануться для них якимось поштовхом до допомоги? Возможно, какие-то дозволы важные у нас будут, возможно, якась то додаткова, якісь какие-то дополнительные То, что касается Украины, это ускорение поступления. Вот то, что затягивали, ну, то, что должно, допустим, прийти там... Было через какое-то время. Uh -huh. Сейчас этот процесс ускоряется, причем это как э, э, защиты, но, к сожалению, недостаточно, недостаточно. Э, но разного вида вооружения и ракет – это да, ускорение процесса. Uh -huh. Нам уже Британия надала э, дозвил быть ракетами Storm Shadow по России. А, можливо ще хтось надасть, якась інша країна, можливо США, бо США, США досі забороняє. США надасть розрішення бити в області Росії, угу. ну, вона розрішила, але бити тільки в приграничній, угу, да, вот угу. так, ось ця територія в області Росії. Ті, що близько до Харкова. Вони думають. Я сказала, а нет, вот. убили, убили. Но я хочу сказать, знаете, здесь, э, я не знаю, э, понимаете, здесь э, действия, вот на, на России сейчас, на нее все время показывали плохие карты, да? Mm -hmm. Сейчас вот э, то, что мы бить будем, и будем бить не только по НПЗ, как мы били, но и более широкий спектр действия, более дальний спектр действия, но они вот как-то сами себя, я не знаю, как это объяснить, сами себя загнали в глухой кут этим. Это не за счет того, что нам дали, за счет того, что нам разрешили, а за счет того, что каких-то событий, на пороге которых они стоят. Ну, то есть они сами себе, видимо, со стороны свыше, свыше под... Ускорили тот негативний процес, який должен произойти на тієї севе... вот mm -hmm. так що ліс можна сказати, mm -hmm. uh, як щодо Орбана uh, говорять про те, що його можуть достроково звільнити з головування за цю міжнародну активність. Uh, чи залишиться він головою? Радуя, без yes. Ну так себе. Ша... У него очень сейчас шаткое положение. Очень шаткое. Тут карта выбора. Опять же, понимаете, тут карта выбора, что быстрее проиграется. Mm -hmm. Ну, как бы наказание свыше идет мы уже говорили, здесь может быть и уход в мир иной, и какие-то непредвиденные ситуации. Ну, вот в таком плане. То, что у него шаткое положение, это да. Mm -hmm. Він взагалі ж себе позиціонує як голуб миру такий і хоче переговорів між Україною і Росією. Чи зможе він інші країни підбити до цього і переконати в тому, що дійсно потрібні переговори України і Росії? щоб закінчилася війна саме О, А угу. богамська. Чи є в нього або банабу? Або беріна. Ну, он сейчас, знаете, он такой важный, он такой, как это что ему такое, он и туда летает, он туда ездит, он там общается, и туда, и сюда, видите, и поездки у него, и он такой, как надутый индюк ездит, mm -hmm. получится у него, аж прямо, знаете, как бога за бороду пути. получится у него. Шанс на повну. Десятка мечей у него идет. Э, Во-первых, смотрите. И это, я не удивлюсь, что это может быть каким-то обходным способом э, быть именно ударом со стороны Кремля. Угу. Хм. Ему уже было предупреждение, вспоминаем, у него его кортедж попал в аварию. Это было не просто так, это ему было предупреждение, его никто не собирался убирать. Но он, понимаете, у него желание, он же понимает, что если он дальше будет подыгрывать Кремлю, то как бы конец карьере его очень близок. Желание оторваться от Кремля, желание уйти, но он очень плотно сидит на этих цепях. Там можно только уйти в Мир иной, приняв новичок или же еще что-то, чем очень щера. выселяют кремлёвские таких вот Топ... э деятели. Токто можете його прибрати тихенько, щоб він нікому не заважав, так? Бо він зараз дуже-дуже активний. Він наче і ну, прокремлівський, але ж бачите, їздить. Ну він старається, він старається, він дійсно дето старається. Угу. характер у нього такий, да? Ну з іншої сторони, уйти від Кремля, ще нікому так просто не вживалось. Із таких дружеских, дружеских об'ятій в кавичках Кремля. А як до того, що зараз в ООН головує Росія? Як довго це буде продовжуватися? Взагалі, як їх допустили до цього? Можна було сподобання. Дінги рішаються. Очень большие деньги туда залиты, очень, от слова совсем, uh -huh. поэтому, действительно, как бы на это смотрят сквозь пальцы, очень много обмана и очень много неискренности, да, но мы знаем со стороны ООН, мы только слышим э, обеспокоенность и соболезнования, uh -huh. и все. Uh -huh. Не их, не приберут их с головы досрочно, достроково? до страхового вот. ну маленькая надежда есть на то, что их могут снять, но это маленькая надежда, посмотрим. Я не вижу вот прям так, чтобы, знаете. Резко и глобально. Маленькая надежда есть. Хоть бы она стала трошки Может больше. эта маленькая надежда превратится в большую надежду и большой шанс. Посмотрим. Хоть бы. До нас долучилися глядачи и пытают, можно ли по картах, когда Москва сгорит. Ну, дату вы же знаете. Вторую дата это... Проблематично. Сейчас вообще будет. Давайте так, Москва. Че будет и Москва? Поверьте, что да. Ну, во всяком случае, какие-то, во-первых, то, что там будут Постоянно природные катаклизмы в последнее время, да, то ее заливают, то там еще это такое дело. Uh -huh. Тут башня, тут больше как следствие гореть, она может. Здесь, знаете, какие-то очень, очень негативные последствия. Очень. И когда я делала расклад на Москву, там все, как-то говорили, что Москвичам надо уезжать, вот даже сейчас уезжать из, из Москвы. Они предупреждали об этом. И давайте тоже делала расклад на Пугачеву. сейчас они, mm -hmm. россияне ее в хвост и в гриву, которая предупредила своих друзей о том, что надо покинуть Москву и Питер. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну и тут же они начали гадать, что же это такое, что может произойти. То есть по этим картам, да, действительно, грядет что-то очень-очень нехорошее. Очень. -очень, хорошее. очень. Mm -hmm. Чи докладе до цього ЗСУ? ГУР, ЗСУ, кто из наших. Боже, вот смотрите, ну тут ЗСУ, не ЗСУ, вот мы спрашивали, ну больше комментировать не надо, тут вот уже та башня и то солнце угу. выпало, которая говорит, что будет. Ну и если, тут то тоже очень предсказание грузинской провидицы Лели Капули, она тоже говорила об этом. То, что Красная площадь будет залита кровью и, ну, э, одним словом, ничего хорошего москвичей не ждет. Угу. Забы... Не забываем о том, что на территории Москвы находится очень много э, людей с другой верой. Угу. И они действительно, был такой у меня расклад, они с, о, уже длительное время нелегально скупали оружие. Вот они же все вооружены. Причому до вооружений до зубов. Тобто ми можемо представити, щось Угу. Ну, ще ж зараз рік карми, тому карма, я сподіваюся, їх покарає так, як треба. Чи справді глава МЗС України Дмитро Кулеба може втратити свою посаду найближчим часом? Дуже зараз часто говорять про те, що буде зміни в уряді. і про шмугали говорили, і про кулебу. Там действительно будут какие-то кардинальные перестановки. Это может как вариант затронуть и его пост. Грідут кардинальні Угу, колебу затронуть. А шйоти Шмигаля. Шмигаля, правильно говорите. Як щодо нього? Бо говорять, що наче і він уже Зеленського дістав, а з іншого боку, говорять, що не можна під час війни змінювати цю посаду. И есть на него. И Действительно, планы давние. И, действительно, по картам он у меня уже должен был бы. Если как они показывают, конечно, результат, что он по-любому уйдет. Вопрос времени, когда? Пожалуйста, угу. сказать. Угу. То же самое говорят про министра юстиции Украины, Дениса Малюську, что вже наведь нашли ему замену. Как нього... его там? Как его там? Денис Малюська. Міністр юстиції. Угу. Остався. Кажуть, що він уже написал заяву, а. але без даты. Ну да, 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 да. Тут вот опять они говорят. Э, кардинальные смены, э, перемены в Mm Перестановки. Угу. Бачите, всех э, будет стосуватися, так? М -м, зараз э, саммит проходит НАТО в Вашингтоне. Э, Що принесе нам саміт НАТО? Чи буде він для нас дієвим, і чи щось змінить? Чи зможе Зеленський там? Ну, то, что вы с вами говорили, он ускорит поступление чего-то. вот это колесо закручится. Но без манипуляции здесь не обойдется. Угу. Все что? равно это, это, к сожалению, не, тот, не та трагедия, не тот случай, который все кардинальным образом меняет. А что же им еще треба? Еще, что, что в Украине, чтобы они Почали активно підтримувати, допомагати. Ну, з одного боку підтримка є, звісно, є ця підтримка і висловлювання доволі такі м -м -м, гарні. Це були. Речі. Але ж дії. Ми ж чекаємо на дії. Это либо ж уход в мир иной какого-то важного, вот они все время показывают, какого-то западного. политика лидера. Это может, вот тогда это может ускорить процесс, это быстро ускорит, еще более быстро ускорение, все, что связано с войной в Украине. Ну и еще, я так понимаю, что вот все-таки говорят, что где же те высшие силы, Uh -huh. поскольку ну, Украине приходится сильно страдать. Но будет стечение чего-то. Вот то, что мы смотрели на Россию, на Москву, да, стечение каких-то обстоятельств, потому что все время показывают очень-очень негативные карты. Особенно они их показывали изначально. И эти события начали как бы, происходить. Потому что они показывали даже в начале войны, когда в Украине была катастрофическая ситуация, Кто со мной давно, мои подписчики, они знают об этом. То, что их предупреждали. Угу. И россия, россияне все время, да, у нас, да, мы, да, вот. Сейчас притихли, потому что какие-то все-таки все равно негативные изменения у них идут. А это, знаете, как вот обухом по голове. Резко и быстро. Угу. Ой. Це жахливо насправді. Жахливо те, що відбувається зараз. І дуже б хотілося і допомогти людям якось захистити себе. Ми завжди якось дивимося, що буде далі. Олена постійно допомагає і говорить про загрози іншим містам. Можливо, Вы на этом то прямо от какие-то загрозы. Они остаются. Смотрите, все это повторение вот этой трагедии, только в другом каком-то варианте. Оно все остается. К сожалению, все остается. Там четко идет детские больницы, детские учреждения, перемещение, передвижение. К сожалению, то, что предупреждала по Киеву в метро, да, тоже трагическая ситуация. Ну. Mm -hmm. Тобто, висічці оно все проігрується, воно остається. І тут карти показують повторення, повторення, і треба бути дуже бдітельними і внимательними. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали тривоги. Бережіть себе, бо це жахливо, що відбувається зараз. Будемо сподіватися, що сили ППО знищать всі ракети і все, що буде летіти по нашому небу. Але все одно. Треба берегти себе. А, і щодо полонених, це питання, яке завжди хочеться поставити. Чи будуть такі обміни полоненими в липні найближчим часом? Смотрите, он планируется. Я уже отвечала на этот вопрос. Э, к сожалению, где же карта выбрала? Это как-то кошмар. К сожалению, в тех списках, которые есть на обмен сейчас или же вот на самое ближайшее время, есть те, которых нет уже в живых. Жаль. И это ж надо как-то им Красиво обставить, извините за выражение, вот такое слово. То есть здесь готовится какая-то провокация. Может быть, какая-то провокация, опять же, да, по типу того, что было э, уже, э, попытка обвинить украинские вооруженные силы. Ну, то есть они сейчас будут искать э, пути, во-первых, им очень надо обвинить украинские вооруженные силы, чтобы, как они считают, э, э, спере э, дозволення бити ракетами по Росії. Е, э, і вот здесь как-то выкрутиться из этой всей какой ситуации, к сожалению. Угу. Тож будем очікувати ще поганих новин. Я вам дуже дякую. Е, ми працюємо без світла і мій ноутбук уже вичерпав свої можливості, на жаль. Я сподіваюся, що перша наша трансляція пройшла добре, і наступного разу ми будемо повторювати, бо краще говорити день в день і викладати інформацію день в день, щоб люди мали можливість захистити себе і знати, що буде далі, бо іноді викладаються наші записи вже тоді, коли щось програлося, а мало б застерегти. Тому дякую вам і до наступних зустрічей, наступної середи о, таку, о цій же годині о 15, я сподіваюся, ми вийдемо вчасно, не так як сьогодні, але сьогодні трішки затрималися. Тож, бережіть себе. Дякую Олені. До побачення. До побачення.